Слава Украине! Шановные люди, дорогие браты украинцы, дозвольте переказать вам слова поддержки от усих белорусов, для кого важная свобода и европейское будущее наших стран. Мы не можем у этой дни стоять в ваку от того, что отбывается тут. тому, что сегодня, у эти дни, на этом Майдане выражается не только лес Украины, тут выражается лес у всей Усходней Европы. Потому что и Беларусь, и Украина находятся у, у, такой ситуации, когда у нас выбор только один. Альбо быть разом с иншими европейскими нациями, у семи свободных европейских народов, альбо обынуться у Евразийском Союзе, который им кнется отбудовать хворая фантазия Владимира Путина с Крамля. А что такое Евразийский союз? Это ганебная Российская империя, якая николи ничего доброго не несла народам, ни своему, ни соседним, а только галешу, здег и боль. Тому вельми важно, как Украина сегодня пошла по шляху европейской интеграции. И вельми важно, что вы так массово зреаговали на разгон вашего Майдану. Потому что, когда у народа забирают голосы на выборах, и он за все может выйти на улицу. А когда у народа хочет забрать в улицу право протестовать, то это значит, что у народа саправды хочет забрать голос. Тогда народ перетворяется убыдло. Вы ствердили всему свету, что украинцы — это соправдный свободный народ. И я верю, что Украина будет сопроводы свободной краиной у европейским связи. Я верю, что такой будет и Беларусь. За нашу и вашу свободу разом. Слава Украине! шановные друзья, сябры, сегодня разом с вами тут, на этом Майдане, сердцами и думками миллионы белорусов, которые так само, как и вы, хотят жить у свободной, незалежной европейской державе. Сегодня Украина на передовой борьбы за свою незалежность и за свой европейский выбор. Беларусь отримала диктатуру. Мы 20 год живем в умовах жесткого диктаторского режима Лукашенки. Але памятайте, что диктатура не приходит за одну ночь. И она приходит про скраденные выборы. И она происходит про сбитье депутатов, про сбитье студентов на площадях. Все как это было в Беларуси. Беларуси вытрывали это, и они будут звагаться за свою Украину. Але приклад Украины у их перед глазами. И то, что тут десятки тысяч людей, которые выходят, которые не боятся, которые готовы отстоять свое право, это натхняя и нас на борьбу. Памятайте, что нельзя допустить диктатуру. Треба зараз и тут задушить ее у самым початку. Иначе не только Украину, но и весь всю Усходнюю Европу не незаиздростный лёс. Я уверен, что разом мы будем жить у свободных и незалежных державах, где народ имеет право выбору и народ вырушает, как ему жить и каких керовников уметь. Живе Беларусь! Живе Украина! Слава Украине! И слава! Живе Друзі, і цього гасла мене навчили ваші побратимі з Білоруського народного фронту, що в 1989 року вітання забув на жаль, як його звати, але тоді за це гасло і за слава Україні, і за живе Білорусь ще можна було в тюрму сісти. Але я радий, що ми вибрали свої незалежні держави, дорогі брати, дорогі себри. І ми переможемо все зло, яке нас, нас назад хоче в цю криваву імперію затягнути. Ми будемо і в Європі, ми наведемо лад брати. і ми будемо жити краще від тих, на кого ми зараз рівняємося. І на зло тим, хто нас дуже туди не хоче пускати. Слава Україні! Білорусь! Дякую, друзі, спасибі! спасибі.